Всем привет, я Марина и с вами Школа Сакрамел. Ура, долгожданное видео, большая мега распаковка с сайта AliExpress. Знаю, вы их очень любите, и я их правда обожаю. Заказала целую кучу товаров, долго все ждала. Мне казалось, что вот такой у меня был список, а все поместилось как-то в одну коробочку. Уже замучилась ходить на эту почту, но будем распаковывать. Много чего заказала, материалы для дизайна, гель-лаки, гель-краски, новую лампу ультрафиолетовую, будем все обозревать. Поехали! В одном из видео я вам уже показывала эту чудесную вещь. Она называется шлегель. Это утеплитель для окон и дверей в виде вот такого длинного рулона мягкой щеточки. Я их режу и прикрепляю на основу от щеточки. Получается одноразовая щеточка. Основу мы дезинфицируем, а эти просто выкидываю. Это очень удобно. Мало того, щеточка настолько мягкая, она очень аккуратно убирает пыль, к ней даже как примагничивается она. Она мне очень зашла, поэтому и вам ее рекомендую. В этот раз я взяла прям большой рулон, даже не знаю, метров 5, наверное. И себестоимость выходит невысокая, дешевле, чем покупать такие полноценные пластиковые щетки и их выкидывать. Мне всегда было жалко природу. Мы и так много чего с вами выкидываем. И щетки, и палочки типсы. Теперь вот такие щетки у нас стали одноразовыми. Поэтому такая щетина, на мой взгляд, более экологичная, чем стандартные щеточки для смахивания пыли. Ну что ж, дальше, думаю, пройдемся по материалам для дизайна. В этот раз приобрела несколько наклеек. Я очень много их приобретаю на AliExpress, тем более, что они стоят сущие копейки. Даже какой-то слайдер для ногтей. Мне очень нравятся наклейки тем, что их не нужно размачивать в воде, как слайдеры. Они хорошо крепятся и хорошо носятся. И качество также прекрасное. Вот эти, посмотрите, какие красивые. Очень современные, лаконичные. Думаю, подойдут. Единственное, что крупные элементы, не на все ноготочки по ширине они будут подходить. Такие наклейки легко крепятся. Потом перекрываем топом с небольшим выравниванием, и все прекрасно носится. А этот набор наклеек стоил вообще сущие копейки. Посмотрите, насколько их тут много. Обклеиться просто можно. Запах такой интересный. Кто из вас раньше работал пленками Minx для ногтей? Вот прям точно такой же. Когда iPhone новый открываешь, тоже такой запах. Есть еще тут такие сумасшедшие, как я, которым нравится такой запах этих наклеечек. Но прикольные, кстати говоря, актуальные дизайны. Смотрите, вот даже луна какая-то, звездочки. Потому что часто купишь наклейки, они вообще не актуальные, а эти прям очень классные. Посмотрим, может быть, и в школу их не отдам, себе заберу. Далее очень классное приобретение. Это такие большие кусочки патали. Паталь — это невероятно популярный дизайн сейчас. Покажу, как выглядит. Открываем один файлик и посмотрите, какой большой пласт фольги. Она тончайшая, даже можно выполнить дизайн крупными фрагментами. И такую паталь кусочками можно использовать в целях декорации, если вы хотите что-то украсить, но нужно с ней быть аккуратным. Видите, он сразу скручивается. А в этом пакетике у меня золотой цвет, и я брала благородное золото, потому что очень часто можно встретить в продаже желтое золото, но посмотрите, какая красота. Думаю, что на все маникюры хватит такой патали. Нужно только очень аккуратно с ней обращаться. В этот раз я знатно прошлась по всяким втиркам для ногтей. Взяла набор серебро, золото и розовое золото. Опять же, очень часто встречается только золото яркого оттенка. Кстати, у меня вот в маникюре использована тоже золотая втирка. А хотела благородное золото, и как раз есть тут такая втирочка. Предлагаю сразу попробовать. Наносим топ без липкого слоя и отправляем на просушку лампу. В наборе также были спонжи, но сейчас их не найду, поэтому будем втирать пальчиком. А вот такие втирки разноцветные классно смотрятся в аквариумных дизайнах. При наращивании ногтей можно эти втирки смешать с гель-лаком или с гелем для получения дополнительных цветов. Обычно по отдельности втирки дорогостоящие, а если покупаем набором, то выходит намного выгоднее. Итак, пока топ у нас не остыл, можем начинать втирать. Если все-таки втирка не втирается, ложится проплешинами, то стоит пройтись по поверхности салфеточкой с обезжиривателем. Вот давайте с одной стороны сделаем золото, а с другой стороны прям вот это розовое золото. У нас получится такой как градиент. Втирочка, конечно, крупная по фракции, хотелось бы более мелкую. Тогда бы она еще более зеркально смотрелась. Убираем все излишки. Очень красивый переход. Давайте зафиксируем топом. Когда топом покрываем, у нас глянец проявляется лучше. Но все-таки металлический такой оттенок.
не супер прям зеркальный, отправляем на просушку. Помимо этого решила попробовать втирку вот в таком стике. Флакончик напоминает чем-то вот губную помаду. Взяла серебряный оттенок, тоже попробуем. Я подумала, что в таком стике должно быть более удобно, что не требуется дополнительный спонж, не требуется палец для того, чтобы втирать стирку. Попробуем. Ух ты, кстати, здесь у нее прям такой хороший зеркальный эффект. И реально это удобно, и не разлетается она. Так, вот, кстати, смотрю на спонжике, у меня сейчас втирка закончилась. Чуть-чуть поддавливаю на спонжик, чтобы новая втирка высыпалась. И благодаря спонжу уже втирается лучше. Сейчас смотрю, втирка закончилась. Ну, кстати, надо, наверное, сильно, что ли, давить, чтобы она высыпалась. Да, вот давим, и она высыпается. Слушайте, ну интересно, прикольно. Я думаю, что с удовольствием буду пользоваться втиркой в стике. Вы уже пробовали втирку в таком формате? Напишите об этом в комментариях. В этот раз почему-то я решила, что мне нужны объемные элементы, они сейчас в тренде. Например, вот такие цепочки для ногтей. Они очень красиво смотрятся на длинных, наращенных ноготках. И еще взяла шипы, которые будут торчать. Это, конечно, для совсем креативного дизайна, но думаю, в сочетании цепочка и шипы будут выглядеть здорово. Кстати, чтобы они хорошо закрепились, их можно устанавливать на прозрачный полигель или же на густую базу. И еще один нестандартный объемный дизайн — это вот такие бантики. Но тоже на самом деле не знаю, зачем я их купила. Возможно, придется выполнять какой-то креативный дизайн, нестандартный, необычный. В чем суть? Бантик крепится на маленький магнитик, только нужно очень хорошо так отделить. Магнитик сажаем на ноготь при помощи акригеля, и затем этот бантик у нас уже примагничивается. Примагничиваем. Если хотим помыть руки, то снимаем бантик с магнитика, моем и обратно надеваем. Ну, интересно на самом деле, и не супер плохого качества, не шик блеск, конечно. Думаю, что для фотосессии какой-нибудь подойдет. И большое разнообразие этих цветочков, бантиков на любой вкус клиента. А вообще, я думаю, у мастеров часто такое бывает, что мы покупаем какую-то ерунду и вообще не пользуемся. У меня очень много такого. Особенно, когда вы новичок, не знаете, что нужно, покупаете все подряд, и это все вот лежит, и жалко выбросить, и пусть лежит. По объемным элементам у меня тут еще набор страз и бульонок. Брала именно из-за бульонок, потому что они золотого цвета и разного диаметра. Очень красиво, когда на одном ногте бульонки и мелкие, и средние, и большие. Особенно, если это объемная инкрустация. А стразы тут, кстати, тоже попались даже очень неплохие. Что удивительно для китайского производства. В такой палитре очень удобно, почему бы и нет. Ой, я совсем забыла показать. Смотрите, помимо шипов я взяла шипы пирсинг. Но, видимо, я какой-то слишком креативный дизайн задумала в своих закромах разума. С объемными элементами у нас закончено. Также приобрела маленький штамп для стемпинга. Он от компании Born Pretty. Хотела именно маленькие для переноса мелких элементов, например, там снежиночек, каких-то точечек. В чем особенность этого штампа, что он двусторонний. Один средний и другой прям совсем маленький. Кстати говоря, не очень липкий штамп. Бывают штампы более липкие, это говорит о том, что он не будет забирать совсем-совсем тонкие элементы прорисовки. Но я думаю, что к нему можно приспособиться. В принципе, для ноготочка он подходит. Именно такого у меня еще в наборе не было. И обычно они в набор кладут еще пластиковую карточку для того, чтобы убирать излишки лака. Но карточка тоже такая средняя по гибкости, не очень плотная. Нравятся мои ролики? Хотите знать больше о маникюре? Предлагаю присоединиться и получить доступ к базе знаний школы Сакрамел. Более 20 видеокурсов по цене одного с получением сертификата. Они доступны по всему миру. Для подробной информации переходи в описание. Дальше, что у нас тут есть? Я заказала несколько вот таких выжимателей для тюбиков. Они нам нужны для акригеля, потому что когда акригель в тюбике, его остается на донышке, выдавить неудобно, невозможно. А такие держатели очень упрощают работу. Помимо этого, они ставятся на стол. То есть, видите, не просто лежит этот держатель, а именно ставится. И вот такой тоже выжиматель для тюбиков. Изначально они идут как выжиматели для тюбиков зубной пасты, а мастера их уже приспособили под тюбики акригеля. Это твердосплавная фреза с красной насечкой. Думаю, мы ее протестируем, посмотрим, насколько хорошо она работает.
Мне она нужна для определенной базы, которая резиновая и плохо снимается красной насечкой. Еще заказала набор колечек для того, чтобы делать красивые фотографии с камушками. У меня таких не было. И, в принципе, хорошее качество за такую стоимость. Последнее из нематериалов — это вот такой магнитик для магнитных гель-лаков для кошачьего глаза, чтобы получался круглый блик. Тоже его протестируем. И теперь пройдемся по материалам. Первое — это металлическая гель-краска. Открываю вместе с вами. Еще не видела, что внутри. Открываем. Вот такой блестящий металлизированный оттенок. У меня есть такая металлическая краска серебряная и золотая, поэтому я взяла именно розовое золото. Часто можно увидеть, что такая гель-краска просто металлизированная, без зеркального оттенка. Именно весь класс гель-краски, когда она имеет зеркальный блеск. Вот она немного подсыхает, есть металлический блеск, но не сильно выраженный. И просушим в лампе. В целом гель-красочкой довольна, думаю, буду ее применять. Просушили, достаем, трогаем. Вот смотрите, она даже как-то плохо просохла. То ли то, что у меня типс гладкий, то ли почему она плохо просохла. Давайте еще раз поставим, проверяем. Да, сейчас она просохла лучше, я подозреваю, что все-таки она слазит, потому что типс сам по себе глянцевый. Поэтому эту гель-краску нужно наносить под топовое покрытие. Следующее — это вот такой гель от ткани. Минерал гель написано, посмотрим. Я уже открывала, смотрела и даже выполняла на канале маникюр в прямом эфире. Чем мне понравился этот гель? Что он блестящий, с хлопьями, с блестками. Посмотрите, какая красота. Вау! Можно сверху сделать прорисовку белыми акварельными красками или акварельными каплями, и будет эффект натурального камня, который сейчас очень популярен. Но посмотрите, какая красота. Очень такой объемный, интересный дизайн, хочется его разглядывать. А это всего лишь гель. Нанесли и уже красиво. Отправляем на просушку. Баночка небольшая, 5 грамм, но я думаю, это вполне достаточно. А я его делала с растяжкой около кутикулы, а выравнивание делала при помощи камуфлирующей базы, получилось очень даже красиво. Следующая вот такая коробочка, написано Solid, и это твердый гель, смотрите. Вау, вот это блеск, кажется, что это какая-то втирка или тени для век, очень красиво, я тоже еще не пробовала, тестирую вместе с вами. Такая густая консистенция, не просто набирается на кисточку. Я думаю, что лучше это все дело наносить плоской кистью. Очень красивый перелив. Тут и мелкая слюда. Интересно, насколько эта баночка глубокая? Давайте попробуем проникнуть. Ну, нормально так. Тут достаточно материала, его, думаю, надолго хватит. Вот. 5 грамм. 5 грамм это стандартный флакончик маленький. Ну вот, например, как вот это, только тут 6 грамм. И растягиваем. Очень надолго хватит. Но красота просто безумная. Особенно вот в растяжке около кутикулы с молочной базой, с молочным гелем будет очень красиво смотреться. Кстати, такой же гель вы можете носить не просто как самостоятельное покрытие, а сверху любого гель-лака для получения интересного эффекта. Мне очень нравится, что он так переливается, прям горит. И ничего не вытекает, никуда не течет. Вы можете раскладывать сколько угодно это покрытие. Очень удобная такая коробочка. Сразу видно, какой оттенок. Тоже буду применять. И теперь по гель-лакам. Я приобрела несколько светоотражающих магнитных гель-лаков от Born Pretty. Также вот такой гель-лак светоотражающий. И еще один гель-лак. Он голографический и магнитный, то есть создает блеск. Уже выкрасила на палитру, сейчас вам покажу эти классные оттенки. Вот, смотрите, это у нас от Born Pretty. Покажу поближе вам с номерами их. Но от этого голографического не такой сильный блеск. Я все-таки рассчитывала на большую яркость. Думаю, его можно наносить на какой-либо цвет для получения нового оттенка. А вот эти гель-лаки от Born Pretty, конечно, очень порадовали своей плотностью, пигментом. Уже также наносила их, они хорошо ложатся. Давайте посмотрим, как они будут магнититься, увидим ли мы эффект. Вот смотрите, пигмент настолько плотный, что уже в один слой перекрывает черный типс. Подношу магнит. И вот, кстати, перелив, да, виден. Можно по кругу собрать, поиграться, в общем, этим магнитиком.
Интересно, очень интересный эффект. Давайте еще раз распределим. Очень здорово, что у нас гель-лак получается 2 в 1, и магнитный, и светоотражающий, и блестящий. В общем, красота. Конечно, не знаю, как долго еще продлится популярность на светоотражающие гель-лаки, но сейчас выходят и светоотражающие базы, и светоотражающие акригели, и с крупными блестками, и с мелкими блестками, так что пока этот тренд нас не отпускает, и думаю, что такой продукт точно стоит купить, к тому же за не такую высокую стоимость. И еще один очень классный товар, который я хотела получить как можно скорее, чтобы попробовать, это вот такие красивые палитры. Посмотрите, какая красота. И это не тени для век, это твердый гель. Но об этих палитрах я вам расскажу в отдельном видео, поэтому обязательно прямо сейчас подпишитесь на канал, чтобы его не пропустить. И еще один товар, который я приобрела, это новенькая лампа Sun UV. Модель 2C, вот она же, просто моя старенькая, она уже не так эффективно работает, поэтому я купила себе новую. Важно, что это оригинал, я покупала на Алиэкспресс на официальной странице. Эта лампа на 48 Вт, то есть она не 56, не супер мощная, но что мне в ней нравится, что сверху нет кнопок, потому что очень часто клиент кладет руку вот так, задевает эти кнопки, сам перещелкивает. Минус данной лампы, что у нее нет таймера, но в принципе эта лампа меня устраивает, у нас такие же лампы стоят в школе, поэтому я, конечно же, себе приобрела новую. Пользуюсь ей не 1 год, и она меня не подводила. Сейчас смотрю на это все, и уже не кажется, что так мало товаров. Если вам нравятся такие обзоры, поставьте обязательно пальчик вверх этому видео, смотрите и другие видео с обзорами товаров с Алиэкспресс. Но я желаю всем успеха в работе. Счастливо, пока-пока!